Александр Павлович, можно вас тогда, да, вы два слова расскажите о книжке и прочитайте стишок какой-нибудь. Из нее, не из нее, или то, что вы сочинили, сидя уже здесь. Не успели сочинить здесь, да? Странно очень. Вот. Это... У меня праздничный день сегодня, необыкновенно, потому что Алексей Захаренков издал долгожданную и очень долгожданную книгу. Вот она. Вот можно на нее взглянуть. Ну, поскольку Леша так добр ко мне, то я прочту два стихотворения. Вот. Алексей. На всякий случай я скажу, ну мало ли что-то. Пусть бегут неуклюже пешеходы по лужам. Это Александр Павлович. Да. Вот. Но этого я считаю. Вот одно стихотворение лирическое, а другое из этой книги хулиганское. Как торопился я на праздник, как гнал коня, как пел мой бич, я время обгонял, и разве не загонял его, как дичь? И вот ленивый, старый, лживый, уже я больше не спешу, и с головой своей плешивой под дудку времени пляшу. Оно, разбившись на моменты, меня терзает торопя. Бегут минуты, как монеты, с изображением тебя. Умерь же время эту гонку, отсыпь хоть горстку тех монет, чтоб весь, чтоб вновь увидеть профиль тонкий и весь твой хрупкий силуэт. Вот, а второе стихотворение будет из книги. А найти стихи в новой книге очень трудно. Два слова просто об этой книжке. Книга называется «Кулинария эпохи застолья». Правильно, да? Вспомнил. Вот, да. А отрисовал ее тоже, все вы его знаете. Это Владимир Зуйков. Это художник мультфильма «Винни-Пух». Художник мультфильма «Фильм». Наверняка вы помните это. И многих совершенно замечательных мультфильмов с Хитруком и с другими режиссерами. Я добавил еще бы, что, на мой взгляд, он лучший график России. Он замечательный художник, и мы с ним дружим уже 50 лет. Вот обещанные хулиганские стихи. Называется «Бутерброд с постной грудинкой». Всю ночь в деревне чистые ключи, мы трахались и пили спирт, и пели. Светились угли синие в печи, но почему-то мы не угорели. Я уводил с утра Татьяну в лес, где на кривой сосне росли опята, и к нам спешил, чтоб нас попутать бес. И повторялось все опять, ребята. В лесу стояла утренняя мгла, и пробегали мимо электрички. Мы снова раздевались догола и обнимались, словно две сестрички. В лесной чернике, перепачкав рот, мы продолжали так лежать в обнимку. Из двух концов кусали бутерброд с французской булкой постную грудинку. Спасибо. Спасибо за замечательную книгу.
Мы обязательно сделаем презентацию этой книжки. Я надеюсь, что где-то в марте и именно в этом месте. Я думаю, что не только в этом месте, не только в Гиперионе. Обязательно наймем какой-нибудь ресторан, вот, чтобы они приготовили рецепты по этой книжке и сделаем там обязательно презентацию с выставкой. Естественно, выставка будет Владимира Зуйкова тоже. Так. Володь. Я готов. Давай, тебе стул нам нужен. Нет, я привяжу. И это самое, вот такая импровизация. Володя попросил Елисея подыграть, симпровизировать на скрипке. Ты еще не остыл к этой идее? Я боюсь, конечно, но я готов. Я говорю ей моя. Я попросил Володю спеть эту песню. Вначале нужно, помнишь, был такой танго, маленький цветок. Я времени
заметил грань и задержался на крылечке. Мне хорошо в такую рань. Земле у речки, чего искал я столько лет, какого не хватало знака, я сам, как отраженный свет, я сам, как отраженный свет. Во мне почти не складки мрака. И я говорю ей, моя, говорю ей, моя, говорю ей, моя. И я говорю ей, Лунин, ты как? Скажешь пару слов? Прочитаешь пару стишков? Пару стишков? Ну, разве что детские. Давай. Ну, Виктор Лунин. Виктор Лунин. С Лешей мы уже лет эдак 25 знакомы. Вот, вместе сделали несколько книг, и для меня это всегда большой подарок, потому что то, что делает Лёша, это всегда чрезвычайно интересно. Вот, и он совершенно замечательно печатает книги, не говоря уже о том, что я очень люблю его как барда и как поэта. Вот, и многие его стихи, я просто считаю, что это уже тоже уже классика. А я хочу просто прочитать 2-3, ну вот я так на память плохо помню свои стихи, но 2-3 детских, может быть, маленьких стихотворения я прочту. Мои стихи – это обычно стихи о животных, о кошках, ну или просто какие-нибудь о детях. Ну вот давайте я вам прочту тогда для детей такое маленькое стихотворение «Целыми днями». «Целыми днями, целыми днями мы по квартире летаем орлами. Целыми днями плаваем мы по паркету китами. Целыми днями по коридору мы скачем конями. Между столами, между шкафами весело скачем и машем хвостами. Воем волками, тявкаем псами, львами рычим и кричим петухами. А вместе с нами целыми днями весело маме. Стихотворение «Записка». На чердаке есть уголок укромный, а в уголке стоит сундук огромный, а в сундуке лежит башмак без пряжки, а в башмаке лежит листок бумажки. А на листке, всерьез, не понарошку, записка здесь, на чердаке, в укромном темном уголке, в раскрытом старом сундуке, в дырявом теплом башмаке погреться любит кошка. И тот, кто запись разберет, пускай башмак мой не берет. И подпись: я Сережка, с которым дружит кошка. Раз такая кошачья тема, давайте напоследок маленькое стихотворение, опять же о кошке, радость. Тихо, без звука, ходит мяука возле меня день-деньской. Ходит лениво, неторопливо, с мордочкой чуть плутовской. Серая шерстка, глазки наперстки,
тонкие тени, усы, хвостик пушистый и серебристый, дивный мяука красы. Трется о руку нежный мяука, песню поет в тишине. И почему-то в эти минуты радость приходит ко мне. Спасибо. Вот такие мои вот книжки здесь тоже стоят. Да. Вот несколько моих книжек тут есть. В том числе и взрослые. Спасибо. Спасибо. Валер Мещук, ты не созрел, не ушел? Что? Я помню, мы уж не знаю сколько лет назад с Леной Фроловой играли, нас пригласили, большая честь была играть в юбилейном концерте ансамбля «Домино», которому тогда исполнилось уже 10 лет. Это было в Риге. Ну, то, что Леша попросил вспомнить, я сразу предупреждаю, у нас все песни соло, которые я не играю. Играет мой брат. И поэтому без него мне достаточно тяжело. Я все время забываю, что тут делать надо, если я его не слышу. Вот я желаю Алексею, чтобы его сын стал им не только сыном, но и братом по делу, по песне, чтобы он без него не смог обходиться. Практически так и есть. Рижский вокзал на московском метро тихо вздыхает гудком тепловоза. Я напоследок в ладонь соберу легких снежинок замерзшие слезы. Рижский вокзал приглашает меня снова прожить этот миг возвращения, чтоб на исходе недвижного дня свет фонаря подарил мне прощение, расположение гаснущих звезд определяет поступков границы, годы орешками щелкает клёст божья птица. Рижский вокзал приглашает меня снова прожить этот миг возвращения, чтоб на исходе недвижного дня свет фонаря подарил мне прощение. Расположение гаснущих звезд. Расположение гаснущих звезд определяет поступков границы, годы орешками щелкает клёст божья птица. Где-то за далями разными старыми кто-то составится, кто-то устал, что-то не сбудется, но не забудется. Прошлая улица, Рижский вокзал. Рижский вокзал на московском метро тихо вздыхает гудком тепловоза. Я напоследок в ладонь соберу чьи-то слезы. Где-то за дарями разными старыми кто-то состарится, кто-то устал, что-то не сбудется, но не забудется. Прошлая улица, Рижский вокзал.
такая еще радость. Братья Мещуки написали на мои песни свою музыку. Их, наверное, уже штук 5. Где-то так. Да. И мне это очень льстит. Дима Строцев, поэт из Минска, поэт-авиатор. В прошлом, не знаю, как сейчас. Дима, я очень рад тебя здесь видеть. Я прочитаю стихотворение из новой книги, и мне там будет его очень легко найти, потому что это книга одного стихотворения. Случилось это так. В 2006 году меня попросили написать закадровый текст к мультфильму. После некоторых колебаний я согласился. Это было летом, мы с семьей поехали на юг, я 3 недели в отпуске писал закадровый текст, стихотворный, но я не думал, что это будет самостоятельный поэтический текст, я думал, что я вернусь, и коллеги его порежут и вставят в мультфильм как-то. Когда я вернулся, мы встретились, коллеги извинились и сказали: «Дима, мы фильм сдали». Так получилось, нас надавили, мы его сдали. И у меня на руках оказался большой текст, которую я стал читать в концертах, и оказалось, что это один из главных текстов всей моей жизни. Он вошел в одну книгу, потом в другую, но меня все время мучило, что я-то его сочинял в картинку, в фильм. И вот пару лет назад я задумался о том, чтобы как-то ему ответить, этому стихотворению, и нашел художницу Татьяну Сергееву в Петербурге, которая нарисовала книгу одного стихотворения. И вот она буквально совсем недавно вышла, и сейчас я счастливо презентую по всему миру. Книга называется... Спасибо большое. Книга называется «Отец и сын». Вот сегодня мы видели здесь на сцене отца и сына, да? А с другим сыном Лёша работает в издательстве. И это... большое счастье и утешение дружить с сыновьями. Это большой дар, но это совсем не просто дается. Отец и сын. Я книгу на столе оставлю для тебя. Я книгу для тебя оставлю на 100 лет. Она не бомба, пистолет. Не бомба, пистолет, ты будешь в ней читать слова. Слова зажгут твои глаза, и сердце разожгут слова. И звери побегут в твои глаза, и реки потекут в твои края. Они без края разольют твои моря, а в сердце запоют сады. Ты только книгу не забудь, и не забудь меня, и в сердце сохрани и книгу, и меня. А сердце рождено бежать, а на скаку, на всем скаку его не удержать. А рядом с книгой на столе стоят часы, и рядом с книгой на земле часы идут, и кто сильней, и чьи шаги слышней, но ярче всех шагов земли слышны твои шаги слышны, и для тебя все бездны зажжены, и все киты, и все слоны, в тебя, малыш, мой сын, безумно влюблены. Тебе лишь стоит захотеть, и все пойдет, бежать, лететь. И ты бежишь, летишь легко, и на лету ликуя пьешь свободы молоко. Туда-сюда, бегут, плывут, слоны, киты, и чемодан. Пардон, мадам, я чемодан, вам не отдам. Зачем, мадам, вам чемодан? Пардон, мадам, а в нем слоны, киты, бегут, плывут, туда-сюда, и чемодан. Тебе даны,
даны, дары, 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 все дни и ночи, все пути и все миры, миры, тебе, тебе дано, дано, дары, дары хранить, но для игры миры, миры ты волен изменить. Твой отчий мир, твой нежный дом уже недорогой, тебе заменит волчий мир, тревожный сон другой, тебе откроют зеркала, кривые зеркала, что нет меня, добра и зла, что чернота бела, когда шепнут тебе, шепнут, что больше нет меня, ты книгу, книгу разверни у сердца у огня, ты книгу, книгу разверни у сердца у огня, и в сердце загляни и обними меня. Туда-сюда, туда-сюда, летят, ползут, шары кубы, шары кубы, шары кубы, и барабан, пардон, мадам, я барабан, вам не отдам, зачем, мадам, вам барабан, пардон, мадам, а в нем шары кубы, летят, ползут, туда-сюда, туда-сюда, и барабан. А если ты совсем забыл, а если ты забыл того, кого ты так любил, того, кого любил, я не забуду все равно, и буду все равно, и буду, буду, буду ждать, как ждет в земле зерно, и как зерно, и как зерно, я для тебя умру, а ты вернешься поутру, проснешься поутру, а ты бежишь, бежишь, летишь легко, легко, и на лету ликуя пьешь свободы молоко, тебе, тебе даны, даны, дары, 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 все дни и ночи, все пути, все миры, миры, и все киты, киты, и все слоны, слоны, в тебя, малыш, в тебя, мой сын, безумно влюблены, ты книгу, книгу разверни у сердца, у огня, и в сердце загляни, и обними меня, а сердце, сердце рождено, бежать, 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 и на скаку, на всем скаку его не удержать. Спасибо большое. Вот, Леша, я просто вижу вашу дружбу и просто восхищаюсь и на многие годы. Вот, книжка есть там вот в зале. Если вы готовы, мы продолжим. На чем стоишь? На воде, о чем молчишь, о тебе, а куда идешь, на свет, ничего на свете нет. Раз, два, три, четыре, пять, я иду его искать, не грусти, пойдем со мной, что ты, Бог с тобой. По воде, в темноте, как же мы отыщем путь, как-нибудь. Если дорога, дорога тернистая, если любовь, то любовь да пена, если уж дева, то дева пречистая, если уж вера, то вера одна. Если домой, то домой наконец, если творить, то венец мироздания, если молить, то терновый венец. Кто-то пройдет по воде, а к посоху,
Кто-то пройдет, не оставив следа. Все в этой жизни всерьез, все по-взрослому. Мертвое море, живая вода. Сожжены, можно друг к другу ходить и по радуге переплывать, словно рыбы вольны. Если не знать ни вины, ни отчаяния, если все в радость и вновь до сих пор, значит никак, ну никак не кончается время разбрасывать камни на спор. Время влюбляться, опять и куражиться, весь не орать, да скакать нагишом. Может быть, только мне кажется, кажется только, что все хорошо. Дорога тернистая, снова сыне слезу оброни. Дева Мария, святая, пречистая, Господи, Отче, спаси, сохрани. Человек на земле стоящий, изнывающий от тоски, спит и видит себя летящим, тяготению вопреки. Я напротив, в окно глядящий, наблюдающий свысока, тоже вижу себя летящим, вылетающим из окна. Николаю Степановичу Гумилеву. Бросить бы все и дымом подняться в горы, плюнуть на все и пеплом упасть в леса. Черной дырой нас всех накрывает город. Может, осталось каких-нибудь полчаса. Он мне дырявой башкой заслоняет звезды, своей бетонной гнется в мое окно. Надо бежать, я знаю, пока не поздно. Поздно бежать, я знаю, давным-давно. Высохли реки, травы, туманы, слезы. Выкипел чайник, выгорел тих и нем. В доме прекрасной дамы увяли розы. В банке от пива Балтика номер 7. В доме прекрасной дамы увяли розы. В банке от пива Балтика номер 7. В доме прекрасной дамы печаль кручина. Сердце прекрасной дамы любовь тоска. Есть у прекрасной
драмы один мужчина. В серых, черных и розовых жемчугах. Есть у прекрасной дамы один мужчина. В серых, черных и розовых жемчугах. На большой машине он ее что ни вечер водил в балет. Он ей читал Бальмонта вчера, а ныне он ей прислал кольцо, почему бы нет. Где же ты, что же ты, ангел седьмого неба? Вот он и в черном подвозит ее к метро. Крикни ату, брось в них краюху хлеба. Сделай хоть что-нибудь, ангел семи ветров. Сделай хоть что-нибудь, ангел семи ветров. Сделай хоть что-нибудь, ангел. Двери, да бег шагов, и снова сердце.
сердце гулким эхом донесло. Лишь стон пружин да плач двери, да бег шагов. Были дед и баба, и была у них курица ряба, пес полкан и другая скотина. А еще у них было три сына, а еще внучка, а еще жучка, а еще мурка, а еще колобок, горбунок и снегурка, и шапка-ушанка, и шапка-невидимка, и стул, и стол, и к столу бутылка, и бутылка с наливкой, и бутылка с настойкой. Ах! Чего у них не было только. Почему-то эта песенка называется «Снегурочка». Телится к дружку. Не ждала, не чаяла, скоро к двору, лишь бы не растаяла к утру. Не суди, Господь, все, что есть дочерняя плоть. Млечные, туманные, вера да любовь, все ее приданное кровь.
ее признания, все ее мольбы, здравствуй, до свидания, были. Прокружит над свечкою золотой сверчок, тихо дверь заплечная. На заре проснулся у межи, рана на груди, топор за поясом. Ой, держи, держи меня, держи, ой, вяжи мне руки, ноги, голову, ледяной плесни в меня воды, так свежи, как связывала с молоду, дабы пуще не было беды. Дабы я не встал Илюшей Муромцем, молодецки не повел плечом, дабы по околицам, по улицам не пошел блудить, косить мечом, Господи, избавь от вожделения. Не убей, не злуй, не навреди в самых-самых горних восхождениях. Огради от крови, огради, охолонь от сытости и праздности. Обозначь последнюю версту, отведи от вечности и святости, пригвозди, приговори к кресту. Свет, столько случилось зим, не разглядеть на свет, не различить сквозь дым, щурится не к лицу, каяться не с руки, в общем, танцуй, танцуй, или беги, беги. Где-то не отыскать, век ее не скрутить, не в узелок связать. Либо ступай на слух, либо уж пей до дна, в общем, одно из двух. Или на
всех одна. Беги, ни меня, ни ее, ни попутного ветра не жди. Беги, это осень, и как непривычно, конечно, дожди. Песен любви не пой, водки ее не пей, матом ее не крой, письма ее сожги, след ее поцелуй. В общем, беги, беги, или танцуй, танцуй. Танцуй до упаду, до одури, словно в случайных гостях. Танцуй на костях, на ее, на гвоздях, на ее, на страстях. Снег. Люби, несмотря на ненастье ее, на ее забытье. Люби, невзирая на смех и промокшее платье ее. Солнце рассвет, и кувшин до краев молока. Ляжет первая тень, и кому-то идти на восток. Будет первая кровь, и под сердцем кольнет. Но пока ни трамвайных путей, ни железных дорог. И пока ни трамвайных путей, ни железных дорог, можно ветер ловить, и монетку кидать в облака, и коня рисовать, и опять собираться не в срок. И тебя целовать, и, конечно, носить на руках. Ясная
поляна, золотая рожь, вынул из кармана месяц или грош, опрокинув небо синий океан, без вина и хлеба буду сыт и пьян. Не умыт, не чесан, да не ровен час, я войду без спроса в яблоневый спас. Грезится ли снится, впрочем, правды нет, рыбы, звери, птицы, белые, как свет. Не собьюсь с дороги, я встану, кинусь прямо в ноги Господа Христа. Вот гляди, не струсил, не пропил пятак, Господи Иисусе, что-то там не так. Что-то там случилось, что-то не сбылось, что-то не прижилось, где-то не срослось. Распахни ресницы, видишь сам точь-в-точь, рыбы, звери, птицы, черные, как ночь. Расставила точки над «и», и, увы, ничего не случилось. Даже нового сна не приснилось. У природы законы свои, у природы законы свои, но не верьте им, право, не верьте. И опять буду петь о любви, и опять буду думать о смерти. Вот окно, за окном пустота, электричеством вызванной к жизни я бреду. Я ползу по отчизне в поэтическое никуда.
синтетическое никуда, сотворенное, кажется, Богом, где из крана живая вода, где из прошлого свет на дорогу, где пузатых воздушных шаров разноцветная кружится стая, где ни тайн, ни чудес не бывает. Искусство не требует слов, где искусство не требует слов, оставаясь по сути небесным, где уже ни друзей, ни врагов, ни холодного солнца над лесом. С добрым утром, мой сын, как я рад! Пересмешник, драчун и задира, ты, как прежде, смеешься над миром и не знаешь дороги назад, и не знаешь дороги вперед. По безвременью, по бездорожью ты проносишься, руки в разлет, над моей несусветной ложью. И пока ты со мной, не молчи, я не верю в иное начало. Видишь, плачу, мне этого мало, ты смеяться меня научи. Каждый охотник желает знать, каждый полковник мечтает стать, только садовник хранит секрет. Жизнь не кончается, смерти нет. Только садовник хранит секрет. Жизнь не кончается, смерти нет. Тайную дверь отвори ключом. Видишь, склонившийся над ручьем, мир пред тобой преклоненный гнесь, жизнь начинается где-то здесь. Солнечно ныне в ее дому, скоро она подойдет к нему. Замедляя шаг, жизнь продолжается как-то так. Белая книга, остывший чай, снова рука на ее плечах, снова щека на его плече, жизнь пребывает в таком. За горизонт упадет звезда. Утром, мой сон, ты прочтешь с листа. Спи, засыпай, выключаю свет. Жизнь не кончается, смерти нет. Спи, засыпай, выключаю свет. Жизнь не кончается, жизнь не кончается. Жизнь не кончается, смерти нет. Thank you.
спасибо огромное. За режиссерским пультом у нас сегодня был Слава Калика. Это 90% успеха. Мы еще одну песенку споем. Не свою. Вдруг снова захочется жить, поживать, и шар обнимать, и с огнем говорить, как в сердце в улыбку тебя целовать, обратные силы в себе ощутить, на ощупь поверить, на веру суметь, звезду приголубить, в реке по руке судьбу угадать, на дорожку присесть, и ехать, и плыть, и лететь налегке, и там, вдалеке, где не видно низги, увидеть, услышать, успеть улыбнуться и сердце отдать, и былые стихи иными вернуть, и стихами вернуться. Песенка нашего рижского старинного друга Володи Носарева, он же дуэт «Коридор». Знает ли кто-нибудь? Знает ли кто-нибудь то, как тебя зовут? Стрелкой отмерив путь, мимо тебя плывут. Как труса зонты, парус держу в руке. Я не скажу, кто ты в этой людской реке. Мимо тебя пройду, нужных слов не найдя. Слезы твои приму я за капли дождя. Мечется парус мой средь городских огней. Где я столкнусь с тобой, знать с каждым днем трудней. Как паруса зонты, парус держу в руке. Я не скажу, кто ты в этой людской реке. Мимо тебя пройду, нужных слов не найдя. Слезы твои приму я за капли дождя. Измерив путь, мимо тебя плыву, как паруса зонты, парус держу в руке. Я не скажу, кто ты в этой людской реке. Мимо тебя пройду, нужных слов не найдя. Слезы твои приму я за капли дождя. Мимо тебя пройду, нужных слов не найдя. Слезы твои приму я за капли дождя. Thank you.
Спасибо огромное. До 29 января 2021 года это будет совсем уже юбилейный концерт. Спасибо.